Карибском море находится единственное в мире морское озеро из дегтя. Подводное нефтяное озеро называется учеными Асфальтовое озеро. Да-да, посреди одного из самых живописных регионов планеты, недалеко от побережья острова Тринидад, в Карибской зоне, существует природное озеро, состоящее из густого, почти живого асфальта. Его поверхность пузырится, дышит и медленно затягивает предметы, как черная жижа из мифов. Оно не просто уникально по составу. В этом вязком озере обнаружены живые микроорганизмы, способные выживать в среде, где не существует кислорода и где все вокруг напоминает пекло нефтяного ада. С вами канал Планета Земля.